Всем большой печной привет, с вами канал Русский Печник, меня зовут Жирх Иван. Мы снова на новом объекте, в этот раз выбрались чуть подальше, находимся в Московской области, в Подмосковье, в районе Балашихи. Пригласили нас сюда для того, чтобы построить камин. Камин на железной вставке Astov М700, такой небольшой компактный каминчик, облицован он будет кирпичом, кирово-чепецким, красным керамическим кирпичом. И будет еще здесь произведена гильзовка дымохода и нержавеющие трубы. Все это будет идти уже в дымоход, который заложен в самом доме. Ну и, соответственно, покажем небольшие этапы работы. Ну и все, мы приступаем. Погнали. Это у нас сам дом. Как раз вот вы можете видеть сверху дымоход, который самый большой посередине находится, крыши. Ну, это вент-каналы с дымоходом, и в него будет выходить, один из них будет камин. Вот смотрите, друзья, вот у нас кирпич как раз керамический, который я говорил, из которого будет настроиться, красный. И, соответственно, вот мы уже установили сам камин. Вот такая вот топка. Открывание дверки идет вот такое. Подъема вверх здесь нету. Вот. Мы уже ее установили на место, поставили все по уровню. Сейчас будем как раз заниматься тем, что будем гильзовать дымоход. У нас вот уже, как видите, заложен для нас выход. Мы сейчас будем смотреть, как нам будет зайти туда удобнее. Может, побольше сделаем. Вот. Ну и первые ряды у нас вот уже сделаны, ну, из этого кирпича. Вот. Дизайн, кстати, и вообще задумка этого камина заказчик увидел у нас тоже на канале. Ему понравилась сама концепция такого камина. Вот, и мы, соответственно, делаем что-то похожее на это. Все. Приступаем дальше к работе. Всем большой печной привет, с вами канал Русский Печник, меня зовут Жирх Иван. Мы рады представить вам готовый камин. Можете, так сказать, наблюдать его во всей красе. В данном камине у нас представлена топка Astov М700. Дверка у нее открывается только вот сюда, вот так вперед, как дверь.
вверх подъемного механизма здесь нет. Кирпич у нас кирово-чепецкий, полнотелый, красный, раствор терракот. Сейчас кладочка немножко, вот мы ее помыли, кирпичики еще влажные. В дальнейшем все, цвет выровняется и шовчики чуть-чуть побелеют. Решетки у нас конвекционные, тоже Астов. Очень они стильно смотрятся. Дизайн понравился заказчику из видео, которое у нас уже есть на канале. Увидел, понравился. Говорит, мне вот хочется подобное. Вот построили. Здесь еще будет подниматься пол. Вот вы можете наблюдать, что здесь кирпичи черновые. Это будет как раз пол поднят до сюда. Ну и, соответственно, и потолок тоже на 7-10 сантиметров опустится. Сейчас камин выглядит таким более вытянутым. А когда уже появится пол, появится потолок, ну, он немножко подуменьшится и уже будет выглядеть гораздо лучше. Так. Сейчас у нас вот уже проходит третья топка. Вчера вот топили пару раз, и вот сейчас затопили. Это, так сказать, пробные топки. И плюс еще обгорает краска, которая еще осталась на камине, чтобы в дальнейшем уже не было копчения вот этой краски для заказчика. В нами еще здесь была произведена гильзовка дымохода. Здесь была кирпичная шахта. Мы в нее установили нержавеющую трубу и вывели ее уже под оголовок на улицу. Ну и, соответственно, вот все, что я могу сказать о данном камине. Получилось довольно симпатично. Ничего здесь лишнего, просто все и со вкусом. Стиль довольно такой прямой. Все, квадратишь, проектишь, жгут. Ну, заказчик захотел именно такой, и мы ему вот так и сделали. Друзья, не забывайте подписываться на канал, оставлять свои комментарии, делиться видео. Если вдруг вы хотите построить себе камин, печь, барбекю-зону, любой очаг мы можем исполнить для вас. Все контакты будут прикреплены в описании к видео. И социальные сети, и телефон. Пожалуйста, обращайтесь, будем рады вам помочь. До скорых встреч, увидимся с вами на следующем объекте.